Доброе утро, дорогие друзья, с вами канал «Одна Австралия», я Александр Петров. Вот едем на электричке, еще утро такое ночное, то есть темное. И я бы хотел сказать, что грустное зрелище, когда пустые электрички, грустно то, что страна и так мало работающая вообще. Сейчас во многом, по крайней мере, два штата, Новый Южный Уэльс и Виктория, закрыты. В той или иной степени сейчас Сидней закрыт немножко больше, чем Мельбурн. Обычно было наоборот. Постоянная закрытость. Честно говоря, это мракобесие, коронабесие и маразм. Все это уже порядком надоело. Но если австралийцам это не надоело, ну что, нам не привыкать, нам глубоко по барабану, нам хуже не будет по сравнению с австралийцами коренными, я имею в виду те, кто здесь родился и жил. Соответственно, мы чувствуем себя нормально, на мой взгляд. Плохо то, что ребята не могут работать, особенно те, которые на стройке. Остальные, как-то работают. То есть те, которые офисную работу делают, естественно, админ там и так далее, управленческий персонал в основном работает. Многие работают из дома. Ребята, которые работают на removals, доставке, тоже работают, даже больше сейчас работы стало. Короче говоря, занятость подупала процентов так на 30. Понятно, локдаун, стройки закрыты. Что касается меня, спасибо, еще есть возможность ездить по докторам. И, конечно, занялся своим здоровьем, потому что, опять-таки, бесплатная медицина, или, скажем так, она полуплатная. Если ты зарабатываешь деньги, то, соответственно, с тебя берут Medicare, там леви, сколько, наверное, типа $1000 в год. Соответственно, те основные специалисты и какие-то анализы, и там всякая ерунда такая бесплатная. Соответственно, езжу то окулист, то анализ крови, то еще куда-то. И едешь, имеешь совершенно полное право на это, потому что специалисты, они, наверное, в каждом районе есть. Но если у тебя, допустим, твой терапевт, то ты стараешься по направлению где-то вокруг него приблизительно или нее. Поэтому всегда есть оправдание. И для шопинга есть оправдание и так далее. Многие ребята стали снимать там $1000-2000 и не пользуются карточками. В принципе, если не пользоваться карточкой, пользоваться наличными и не делать чек-ин, чек-аут QR-кода, то тебя не могут и вычислить, где ты ходишь. Если захотят какого-то отдельного человека, конечно, вычислят и по GPS, по мобильному телефону. Такая маленькая хитрость от наших ребят. Я как-то не пользуюсь этим делом, но студентам, которые рискуют потерять работу, если что, то да, им надо бы такие хитрости использовать. Видите, боль на выдумке хитра, как говорит русская пословица. Вот такие вот у нас будни, вот такое у нас раннее утро, вот такие у нас разговоры. Я бы сказал, что все эти коронабесия пока переносятся легко. Но студентам, конечно, немножко трепетно, немножко волнительно. Но опять-таки я говорил, что, ребята, научитесь экономить. Не всегда будут хорошие времена. Говорил это год тому назад, 2 тому назад, 3. Всегда я это говорил. То есть хорошо жить, хорошо. Есть деньги, можно тратить, но всегда надо иметь запас, который в таких обстоятельствах, когда нами правят бараны, такое баранобесие, коронабесие у нас, на такие времена надо иметь подушку, потому что граждане этой страны, постоянные жители хорошо защищены, а студенты нет. А наш канал как раз для студентов. Спасибо.